Всем привет, мои дорогие друзья, с вами Милана, и сегодня мы с вами будем читать историю из Захлёба, название «Стук». Давайте начинать. Также все по-старому, выключаем свет, кто хочет, выключайте свет и смотрите этот ролик ночью. Ну или утром. Ну, в общем, без разницы. В общем, продолжаем читать историю Захлёба «Стук». Второй эпизод у нас начинается. Закончилось все на том, что Ева увидела из своей комнаты какую-то тень, и она исчезла. Конечно, Макс офигел, такой, что? И на этом все закончилось. Давайте продолжать, и погнали к страшной истории. Тень исчезла. Что? Чья это тень? Откуда она там? Не знаю. Может, позвонишь родителям? Вот, я тоже думала. Я думала, что она живет одна, потому что, по факту она же сказала, что она дома одна. Если бы, мне кажется, она жила бы одна, то бы она не говорила, что она дома одна, потому что, это и так понятно, что она живет одна, поэтому и одна. Вот, поэтому я сразу подумала, что она с родителем, и где родители. И я хотела, чтобы она позвонила родителям. Вот, пожалуйста, Макс, спасибо огромное, что сказала. И что они смогут сделать? Сюда ехать будет слишком долго. Может, ко мне приедешь? Вот, я об этом и думала. Но я думала, что Макс к ней приедет, потому что, тоже по темноте идти, тебе еще стучали. Но я не знаю, из окна стучали или в окно стучали. Может, человек этот стоит до сих пор в окно, смотрит на тебя. Мне как минимум собираться. А вдруг это просто что-то упало? Ладно. Я хочу посмотреть, что это было. Ты серьезно? То есть ты увидел странную тень, которая потом исчезла, и сейчас хочешь посмотреть, что это было? Знаете, я бы не шла. Да, звучит странно, но я хочу убедиться, что мне ничего не угрожает. Только очень осторожно. И если ты увидишь хоть малейшую опасность, сразу прячься. И все мне пиши. Хорошо. Так, я поднимаюсь наверх. На лестнице никого нет. В коридоре тоже. Дверь в мою комнату закрыта, хотя я ее закрывала. Может, лучше не надо ничего проверять? Я уже тут и хочу это закончить. То трусиха, то викинг. Да какой викинг? Ты просто не видишь, как мне страшно. Мне быстро открыть дверь или лучше медленно? Лучше приоткрытой. Приоткрой и посмотри, что там. Умно. Я приоткрыла, в комнате никого нет. Хотя почему-то окно открыто. А оно было закрыто? Да. Оно само могло открыться? Нет, оно было закрыто на замок. Ева подошла к окну. Я возле окна, ничего не сломано. Но самое странное, что замок закрыт. Это как? По замку одно должно быть закрыто. Но оно открыто. Макс, я вижу какого-то отражения. Какой-то силуэт. И опять реклама, ребята. Продолжаем. Ты видишь лицо? Нет, я вижу только фигуру. Можешь описать? Высокая, выше моего папы. Вроде есть длинные волосы, но я не уверена. Длинные ноги и руки. Опа, это значит женщина, что ли? Я не поняла. А еще конечности как-то странно выгнуты. Я почему-то уверена, что это именно она. Она тебя видит? Нет, она смотрит на мою статуэтку балерины. Значит, это девушка или женщина. Фиг знает, короче. Какая разница? Ты еще возле окна? Да, я стараюсь не шевелиться. Тебе есть где спрятаться? Нет, Макс. Она отвернулась от статуэтки и зашла в зеркало. Что? Она меня не заметила. Вали оттуда. И куда мне? Ко мне. Ладно, сейчас попробую как можно быстрее собраться. Ева, надо было уже давно собираться, вот честно. Давай быстрее просто. Может, к черту эти собирания? Нет, я быстро. 10 минут мне дай. Ты смотри, чтобы за эти 10 минут эта штука тебя не... Угу. Я быстро и тихо. Ладно. Макс, я знаю, что издавала тот звук. Что? Это тень. Она хочет выбраться из зеркала и стучит по нему. То есть она хочет выбраться из зеркала, чтобы к тебе, чтобы к тебе жить, пришла, да? Я просто не понимаю, сейчас запутана немного что-то.
Ну блин, но я бы не собирала вещи, мне кажется, я бы быстро просто пошла, одела куртку и быстро помчалась. Ну, конечно, одела ботинки и быстро помчалась по нему. Быстро помчалась к Максу. А почему тогда звук звонкий, а не глухой? Я не знаю. Она снова вышла из зеркала. Я ее не вижу. Как ты в прошлый раз ее увидела? Я смотрела через окно, но у меня рядом не окон. Я боюсь пошевелиться. А как ты заметила, что она стучит в зеркало? Я увидела, как она стучит в зеркале краем глаза. Попробуй ее найти через камеру на телефоне или через еще одно зеркало. Хорошо. Я взяла зеркало. Макс, она прямо за мной. Она смотрит на меня. Трэш, лучше бы ты собирала вещи. Лучше бы ты просто убегала. Вот просто, Ева, давай быстрее, пожалуйста, к Максу. К Максу. Просто я сейчас буду рада, если она уедет к Максу. Беги оттуда! Я не могу пошевелиться! Как? Я не знаю! Я пытаюсь пошевелиться, но не могу! Она приближается! Ева! Макс, она стоит прямо за мной. Она взяла меня за плечи. Трэш, просто, ребят. Я бы уже давно помчалась. И пофиг, что я не могу шевелиться, я бы как-то вот просто помчалась, не знаю. По дороге. Ну, честно, это просто ужас. Кто она? Ева, вали оттуда! Да она не может шевелиться. Ой. Ева была в сети минуту назад. Ну, что? В смысле минуту назад? Я надеюсь, с ней все хорошо? Ева, ответь! Я вызываю полицию. Ева, ты здесь? Ева не появлялась в сети. Конец истории. Да уж, ребята, история, конечно, очень интересная. Мне реально понравилась. И если честно, я в шоке немного. Я думала, что ее найдут, вызовут полицию, но оказалось совсем по-другому конец. Ну, ладно, ребятки, напишите в комментарии, как вы думали, чем закончится история. Я не думала, что, конечно, в такой моменте история закончится. Думала, да, что это будет прям крипово, и это оказалось крипово, но не такой конец я думала, ожидала. Но, да ладно, мне история понравилась, напишите в комментарии, как вам история, зашла или нет, я думаю, вам понравилось. Вот, а так, ребятки, завтра все вместе с вами увидимся. Всем спасибо за просмотр этого ролика. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки под этим роликом, мне будет очень приятно. А также подписывайтесь на мой телеграм-канал, ссылочка будет в записи моего YouTube канала, прилистните немного, и там будет ссылочка. Там мы разговариваем о важном, интересном, смешном, сообщаем, когда выходят крутые ролики. Вот сейчас на экране показываю, что там происходит, какие ситуации со мной происходят. И вот на экране, кстати, название телеграм-канала. Мне будет очень приятно. Там уже 5 подписчиков, господи, перепутала. Там целых 5 подписчиков. Мне очень приятно, что вы подписываетесь. Вот. А так, ребятки, завтра все вместе с вами увидимся. Всем пока-пока. Всем приятного просмотра этого ролика, кто уже смотрит. Всем пока-пока.